Это Донбасс Реалии. В эфире Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. 5 июля жители Славянска вспоминали день, когда ровно год назад члены вооруженных сепаратистских формирований покинули их населенный пункт. Несколько сот человек, в основном местные жители, пришли в этот день на центральную площадь своего города, чтобы принять участие в митинге, посвященном выходу сепаратистов из населенного пункта. До сих пор люди спорят, можно ли называть этот день днем освобождения Славянска, либо же просто считать его днем переезда сепаратистов из их города в областной центр в Донецк. Споры продолжаются и о способности или неспособности украинской армии уничтожить движущуюся колонну сторонников Путина в Донецк по областной трассе. Спасла бы такая операция Донецк от последующей жесткой войны? Наши журналисты спустя год оценили разрушительные последствия тех событий, пообщались с жителями Славянска. Смотрите видео. Год назад, 5 июля, город Славянск под свой контроль взяла украинская армия. После 84 дней, которые Славянск пережил в оккупации и под звуки залпов, по официальным данным за это время пострадало более тысячи домов, 130 из которых полностью разрушены. Наиболее обстрелом подвергся поселок Семеновка на окраине Славянска. По словам местных жителей, разбитые дома удается восстановить только благодаря помощи волонтеров либо за свой счет. Восстановили только Три здания, по-моему, да? Детское отделение, туберкулезное отделение восстановили. Там дальше находится, там сейчас и скорые ездят и работают, функционируют они каждый день. Вот дом самый первый был разбит, там семья одна. О, отец таксист, сын тоже таксист, Но ну, в общем, семья зажиточная. На площадке выкупили три квартиры. И вот, говорит, за все три разрушенные квартиры, дом полностью разбит, дали э, три матраса и три подушки. Все, говорит, больше мы ничего не видели. А мы живем вот через дорогу, первый дом. Ну, у нас там стекла побили, шифер побили, шифер нам помогли, стекла там нам так и не дали. Пока оно затянуто, оно стоит, потому что там еще хватит работы с домом. В городе Николаевка, который Николаевка. также подчинен Славянскому городскому совету и находится в 20 минутах езды, одним из самых больших разрушений считается пятиэтажный дом по улице Мира. Те, кто выжил во время прямого попадания снаряда, до сих пор вынуждены проживать у родственников или знакомых, так как местные власти не выделили жилье для пострадавших. Те, кому остановиться негде, продолжают жить в аварийном здании. Обваливается аварийное состояние. Тут уже даже грабежи пошли, тут уже умудряются перелазить, залазить, выбивать, что-то красть, батареи обрезают. Страдала не только Николаевка, есть Горловка, есть все остальные города. Когда приезжают сюда вот именно люди, как они называются, беженцы, беженцам почему-то предоставляют, а нашим, которые потеряли, потеряли вот это все жилье, нашим ничего не предоставляют. Вот за что обидно. Что удалось восстановить в Славянске и Николаевке за минувший год, рассказал исполняющий обязанности городского головы Славянска Олег Зантов. Ну, действительно, уже за минувший год очень много удалось восстановить. И люди, которые сейчас приезжают в город Славянск, они отмечают, что совсем не похоже, что здесь была когда-то война. Удалось за этот год аккумулировать средства, как и в городском бюджете, так и привлеченные. И мы практически наш вот коммунальный сектор, инфраструктуры и жилье, которое на балансе города удалось восстановить. Единственный там проблемный дом – бульварная часть. 4, но и то сегодня могу уже сообщить, что э, решили мы наконец-то этот вопрос. Деньги не просто выделены, уже э, вестники вестнике госзапу купок висит объявление и на 4 августа назначены тендерные процедуры. То есть, я думаю, договора с подрядчиками будут до конца августа подписаны и сентябрь, октябрь, ноябрь будут строительные работы. У меня очень большая надежда на то, что Новый год э, жители этого дома, пострадавшего подъезда этих квартир встретят уже своих uh отреставрированных новых квартирах. К сожалению, осталась проблема частного сектора, но это связано с тем, что на сегодняшний момент до сих пор не определены механизмы государственной, э, то ли компенсации, то ли э, механизмы именно восстановления, потому что э, город за свой счет частный сектор восстанавливать не просто не может, но и как бы не имеет правовых законных оснований. Частично мы там сумели, э, ну, скажем так, залатать те дыры, которые возникли в ходе проведения боевых действий. И вот из тех домов, которые удалось восстановить буквально с нуля, это пять домов, но ну, это большая, огромная, вернее, огромная благодарность нашим небезразличным людям, религиозным организациям, общественным организациям, которые смогли вот с нуля. И эти проекты не останавливаются. Я знаю, на сегодняшний момент вот у них есть проекты на восстановление еще 10-15 домов. Также в Славянске 1 июля минувшего года во время обстрела горы Карачун упала телевизионная вышка передающей станции Краматорск. В апреле этого года была установлена новая, высотой 50 метров, с новыми передатчиками, которые улучшили распространение сигнала украинских телеканалов на Артемовск, Краматорск и Славянск. А изменилось ли что-то в городе за минувший год, по мнению жителей Славянска? Ну, во-первых, войны нету. Во-вторых. Немножко стало как-то Украины больше. Ну, будем говорить, где-то процентов 80%, то, что именно в городе восстановлено. За городом я не знаю, что там творится, потому что не выезжал этот год. Но в плане того, чтобы изменилось что-то, я так думаю, одних только нас мало. То есть это должны работать наши исполнительные власти. Ну, только благодаря волонтерам, благодаря неравнодушным организациям идет восстановление жилья, восстановление объектов Сускульбыта, других объектов. Конечно, помощи от государства, конечно, нет. Ну, восстановлены, но мне кажется, восстановлены только те объекты, которые особо видны были. Частный сектор-то вообще не восстановили. Поэтому думаю, что, наверное... Наверное, все-таки не хватает денег у государства, чтобы восстановить. На минувших выходных в Славянске состоялся митинг, во время которого местные жители почтили память всех погибших земляков. А в Краматорске в этот день состоялось шествие, посвященное освобождению города от пророссийских общественных объединений и организаций. Славянские отпраздновали первую годовщину дня освобождения города от незаконных вооруженных формирований. Около 200 общественных активистов и просто жителей города приняли участие в праздничном шествии по центральным улицам Славянска. Реакция людей, ставших свидетелями шествия, была неоднозначной. Кто-то сопровождал улыбкой, а кто-то возмущением, так как 5 июля не для всех жителей Славянска является праздничным днем. Также для жителей города прошла концертная программа, гостями которой стали бойцы, освобождавшие город год назад. Я понимаю, что все активисты, да? как вам важно. Потому что много осталось таких людей, которые... Які... Я просто помню эти лозунги, эти плакаты, на которых писали «Путин, войди войска». Ви знаєте, я думаю, що кожен з вас на своїй шкірі да, відчув це, що не просто там виходити з якимось плакатом і кричати Путін відійде там, Росія прийде. Да? Думки навіть такої не допоможе бути. Ви знаєте, дасть Бог, я приїду на другий рік сюди святкувати з вами. Дуже приємно, дуже приємно. Дякую за увагу. На фоне массовых мероприятий проблемы сами собой не уходят. И торжественное исполнение песен и громкие речи местных политиков не особо помогают в решении насущных вопросов людей, ставших вынужденными переселенцами из населенных пунктов, где велись или ведутся боевые действия. В Украине официально зарегистрировано больше 1 миллиона переселенцев из зоны проведения антитеррористической операции и Крыма. Люди начинают новую жизнь в разных уголках страны. Сегодня история о том, как прошел этот путь вынужденный переселенец из Горловки Игорь Осипов. Я себя считаю, точнее себя и свою семью считаю интеллигентами в третьем поколении. Моя мама учитель, учитель украинского языка. Жена преподаватель Горловского медицинского колледжа. Я, я инженер в сфере it технологий. Вот. И вот мы... Выехали из Горловки 29 июля прошлого года, четко по указанию штаба АТО, который рекомендовал всем выехать из района боевых действий. Мы выехали и оказались в городе Славянск. Зарегистрировались в Славянске как переселенцы, получили справки вот, и начали здесь устраивать свой быт. Мой товарищ уехал в Россию и оставил мне этот домик, ну, чтобы я его досматривал. И вот уже здесь, получается, год вот в этом домике проживаю. С семьей. Я живу вместе с женой и с мамой. В Гордолке осталось все, что было. То есть осталось квартира двухкомнатная моя, квартира трехкомнатная мамина. Ну и все имущество, которое находится в квартире, соответственно. Все осталось там. Вот из горлока вывез телевизор, DVD, ну, колонки, понятно. Вот. Принтер и компьютер. За то, что удалось забрать. Когда я выехал из Горловки 29 -го числа, наше предприятие из-за обстрелов перешло в режим временного простоя. И я в режиме удаленного доступа выполнял все свои функциональные обязанности: начисление заработной платы, работа бухгалтерии, работа компьютерной системы и сети. Все нормально работало. Люди получали деньги. Вот. Я все это делал на базе славянского райуправления, В славянское управление по адресу улица Ленина, 13А. Это наше подразделение. Я там работал. После того, как в Минске 5 сентября минувшего года были подписаны первые соглашения о двустороннем прекращении огня, руководство предприятия «Вода Донбасса», на котором работает Игорь, предложило ему вернуться на работу в Горловку, отметив, что в городе уже есть свет и работает интернет. Я специально обратился в штаб АТО с письмом официальным, дать мне разъяснение по данному вопросу. Штаб АТО ответил однозначно. В Горловке небезопасно, закон Украины не действует, Никакой безпеки не гарантуема. ни особистой, ни військовой, никакой безпеки не гарантуема. Я обратился к руководству предприятия с этим письмом штаба АТО и со своим заявлением, что я готов продолжать работу в удаленном доступе на базе славянского правления Вместо этого я получил отказ, мне предложили вернуться в Орловку, и более того, на мое место уже взяли человека. Меня с работы не уволили, я чистую в Штате, но зарплаты не получаю. Вот такая у меня ситуация. Я вроде как и работаю, Вот как и не работаю одновременно. Я обратился в суд с нагоды скасования этого наказа, но суд сказал, что наказ хороший, все правильно, в Горловку ехать можно, так суд объявил именем Украины, никаких представ для его скасования он не видит, и поэтому мне предложили ехать в Горловку, либо находиться в состоянии неоплачиваемого отпуска. Я в справке переселенца указал, что я, я, по закону работаю в компании «Вода Донбасса», потому что я до сих пор там числюсь. За мной сохранена должность. Выплаты никакие не получаю уже с 22 числа, 22 декабря прошлого года. Дома уже не осталось у меня в Орловке, мне уже даже ехать некуда. Я уже кровать продал позавчера. Приехал человек, забрал кровать с матрасом. Ни холодильника у меня дома уже нет, ни кровати. Ни стиральной машинки, ни бака для отопления, ничего нет. Уже все, в городке все большое уже продано. Мелкие вещи выведены, потихонечку продаются. Через OLX там, телефон мобильный продал, что-то такое, пятое-десятое продал. Что-то что было. Но на, на эти деньги и живем. На распродаже личного имущества. Вот огород посеяли, кукуруза есть, помидоры, салатик растет, петрушечка. Пока хвалиться особо нечем, но кое-что уже собираем. Так что... А там перед домом, большая плантация картошки картошка, кукуруза. В Славянск Игорь переехал не только с женой, но и со своей матерью, которая все еще надеется провести старость в своей родной, украинской Горловке. Пройдут выборы, я так, я так думаю, пройдут выборы, будет децентрализация власти, будут там украинские законы. Ну, согласно такой, чтобы по украинским законам, чтобы в Украине жить. Вот, я так думаю. Там мой муж похоронен, Скоро же мне умирать уже. Хочу там, там остаться, поехать туда хочу. Жду, вот, жду хороших времен, думаю, что все окончится благополучно. Если Украина будет более настойчива, так и помогут ей. Запад поможет, то можно будет показать, что она сильнее России. Вот, что может одержать победу. Я считаю, что все так этому, все наладится. Уехавшие жители Донецка и других оккупированных районов жалуются на частое отсутствие внимания местной власти к их потребностям. Но стоит отметить, что сильной остается поддержка людей друг к другом, без правительства или парламента. Жители Славенска понимают, что такое стать вынужденным переселенцем, ведь во время боевых действий и оккупации их города многие славянцы покидали свои дома точно так же, как и наши зрители из Донецка. Недавние мероприятия на площади в честь ухода сепаратистов из Славянска стали скорее еще одним поводом для того, чтобы задуматься о поддержке друг друга в это непростое для многих дончан и луганчан время. Многие из наших людей пережили страшные дни бомбежек. Жизни сотен тысяч людей висели на волоске. Атмосфера митинга в Славянске показала, что самое главное, что есть у нас, у жителей Донбасса, это наши люди подвиги сотен наших земляков навечно войдут в историческую память государства. Помните друг о друге и не будьте равнодушными, особенно сейчас. Сегодня на этом наш выпуск «Донбасс Реалии» подходит к концу. До свидания.